Би мама. Привет. Меня зовут Коля. И я кашляю. Да. Да, он, конечно, радостен и весел, но кашляет зверски. Масик родной. Ой, да, скажи, кашель мне надоедает и мучит меня. И я стараюсь, конечно, прокашляться, но мне нужна помощь. Расскажу вам, как я лечу Коляшку. И Настю. У меня огромнейший опыт лечения кашля у деток. И Настя, и Коляха унаследовали Димины бронхи. А у Димы любая вирусная инфекция всегда перетекает в бронхит или в трахеит. И у малышей также. Просто такое строение. Это неплохо, не хорошо. С этим прекрасно можно научиться жить, но есть этот нюанс. Раньше, когда-то давно, я лечила их сиропами, ну, Настю, во всяком случае. Колю уже нет, потому что наш замечательный педиатр научила меня пользоваться небулайзером. И небулайзер спасает меня каждый раз при любом кашле. Конечно, самолечением нельзя заниматься ни с небулайзером, ни без. Тем более это дети. Самолечение в вопросах лечения детей, мне кажется, это преступление. Я могу рассказать, как я лечу Коляшку и чем. И покажу наш небулайзер. И я настоятельно рекомендую всем, у кого есть маленькие дети, обязательно купите небулайзер. Даже небулайзер и физраствор – это половина успеха в лечении любого кашля. Вот такой у нас детский ингалятор Be Well. Наш прошлый старенький ингалятор мы отправили дедушке, у него астма, он ему тоже просто необходим. А это небулайзер для Настюши и Коли. Сейчас покажу, что в нем внутри и чем он мне нравится. А теперь все по порядку. Это сам блок ингалятора, в который все подключается. Кстати, это не одна такая наклеечка, у нас еще есть целый набор. Мы обязательно его усовершенствуем вместе с детками. Да, покажи. Мама даст. На, забирай. Забирай свой ингалятор, пожалуйста. Ну, вы поняли, да? Если он его не боится, ничего, вот так, это так лучше, конечно. Ему нравится сделать таких рисуночков. Они с Настюхой, видите, его оформили сами и замечательно им пользуются. Это набор сменных фильтров. Они очень важны. Нужно следить, чтобы они были чистенькими, сухими. Их здесь 5 штучек. 6-й находится вот здесь. Смотрите. Такой небольшой клапан. Раз. Там фильтр. Периодически туда заглядывайте, конечно же. Это распылитель. Классная штука, потому что, смотрите, ну, понятно, здесь есть градация, сколько наливать лекарства. Но вы знаете, нельзя масляные смеси, какие-то отвары наливать в небулайзеры. Нет. Я потом расскажу, почему. Наливается сюда то лекарство, которое назначил врач, или физраствор, как в нашем случае. Классно, что оно закручивается удобно. Наш прошлый ингалятор постоянно открывался, и оно выливалось. Здесь оно крепенько закручивается. Вот сюда наливается лекарство. Раз, и все. Знаете, что это такое? Это регулятор подачи мощности лекарства, объема лекарства в единицу времени. То есть, когда он открыт, это для взрослых. То есть, распыляется лекарство в большем объеме. А когда закрыт, это для малышей. Оно подается более аккуратно, потому что малышу такой интенсивной подачи лекарства не нужно, как взрослому человеку. Он дышит иначе. Вот такая вот штучка. Этот распылитель. Есть 2 масочки. Для малышей совсем, для манюсеньких, это даже для младенцев можно использовать. Это можно и для взрослых, но для Насти я вот такую вот использую. Для Коляшку, какую достану, такую использую. Чаще всего вот эту маленькую, на маленький носик. Это блок питания. Подключается вот сюда. Раз. И в розетку. Это воздушный шланг. Тоже все понятно. Вот есть отверстие для него. Второе подключается вот сюда. Есть еще одна очень удобная опция.
чтобы не разливалось лекарство, когда вы подключаете. И можно и ингалировать так ребеночка. Смотрите как. Оп. И все. Можно поставить на стол, посадить ребеночка, и он делает себе ингаляцию. А можно просто одеть на него в масочке, как обычно. Ну, масочка, понятно, правда? Вот сюда. Вот. Он готов к использованию. Кстати, перед тем, как вы наливаете лекарство, что-то делаете, следите, чтобы на вот этом обозначении была выключена кнопочка. Только когда уже все налито, все закреплено, подключено, вы нажимаете кнопку «Включить». Он не шумный, он нормальный абсолютно, правда ведь? То есть не громко, не испугается малыш. Я чаще всего просто одеваю на личико резиночкой, закрепляю и включаю мультик. И все. Кстати, есть еще вот такой вот мундштук для взрослых. Это когда не нужно орошать нос, а можно просто вот лечить легкие бронхи, не затрагивая нос. Одевается мундштучок точно так же. Вот сюда. И все. Очень удобно. А теперь некоторые нюансы по поводу ингаляторов. Когда вы выбираете ингалятор, обращайте внимание на размер частиц, которые распыляются, потому как это мелкодисперсные частицы, которые должны попадать в глубокие отделы легких. И потому размер этих частиц должен быть меньше 4. Иначе это просто только вот верхнее отдел, это не так результативно будет. И теперь, говоря о нижних и вообще глубоких отделах легких, вы понимаете, что нельзя использовать масляные растворы в небулайзерах-ингаляторах, потому как они провоцируют масляную пневмонию. Это не то вещество, которое надо загонять в легкие. То же самое касается, я не знаю, кто научил этой идиотской идее делать ингаляции ребенку с боржоми. Боржоми, серьезно? Ну, ребята, ну вы же мамы, вот взрослые. Вам какая-то бабулька посоветует это сделать. Боржоми можно пить. А в легкие вы уверены, что это стерильный раствор? Где он разливался? Какие там есть бактерии? Что в этой воде? Физраствор – стерильный раствор, который заливается в вену, если нужно. То есть тут уже есть какой-то стандарт чистоты этого раствора. А в боржоме кто вам даст ответ? Да, это щелочная среда, щелочная. Физраствор с этим справится, поверьте, пожалуйста. Не надо этих экспериментов. Никакой боржоми. Вот поверьте, просто не экспериментируйте, потому как загнать какие-то бактерии в глубокие отделы легких, чем их оттуда доставать? Только антибиотиками в лучшем случае. Также никаких отваров трав, настоек и так далее. Они имеют более крупные взвешенные частицы. Их нельзя разбить на вот такую фракцию, которая действительно проникнет туда, куда нужно. А осядет не там, где нужно, потому не экспериментируйте на детках. Пожалуйста, читайте четко инструкцию и слушайте рекомендации своего врача. И очень желательно советоваться с тем педиатром, который имеет опыт работы с ингалятором. Вот наше самое частое лекарство от кашля. Обычный натрия хлорид. Или, попросту говоря, физраствор. Именно ингаляция с физраствором помогает ребенку продуктивнее кашлять, выкашлять это все. И кашель проходит. Сухой кашель становится влажным. Я просто храню его в холодильнике обычным шприцом. Набираю необходимое количество раствора, ставлю его обратно. Вот. Это около 2-3 мл, как врач напишет, по той схеме я это и делаю. Потом я беру, вот так вот закрываю, и под горячей водой, под краном немножко его держу, чтобы он нагрелся хотя бы до градусов 16-20. И все, выливаю в распылитель, добавляю лекарство или не добавляю. И делаю ингаляцию. Вот. Она. Вот так коляшка с бабушкой ингалируется, и бабушка поддыхивает тут чуть-чуть. Прям смешной. Давай, дыши, зайчик. Тут просто у нас идет мультик, иначе никак. Ну, тоже действенно. Мой котик любимый. Да, он хороший. Ну, а как иначе? Не получается иначе его отвлечь. Бабушка контролирует. Чуть ниже бабушки, ему так неудобно. Вот так вот.
Мне кажется, ему можно даже взрослую масочку уже, правда? Видишь, она ему так притык-притык. У него уже большая мордочка. Вот так. Лечится. Коляшек ингалируется, сидя у бабушки на ручках, достаточно терпеливо. Да, возможно, мультики зло, но в данном случае, если он будет просто орать до посинения и пытаться вырваться, ну, кому от этого будет лучше? Потому лучше так. Мы не назначаем ему ничего сами никогда. Чаще всего нам помогает просто физраствор и простукивание, дренажный массаж. Забейте, в ютубе их масса. Есть как простучать правильно ребенка. Вы за него кашляете, вы помогаете мокроте отходить легче. Его делать очень легко и навредить практически невозможно. Просто попрактикуйте даже легкий массаж спинки ребенка, это уже улучшает кровообращение. Чем меньше ребенок, тем тяжелее ему выкашляться. Сейчас сколько уже кашляет как мужик, но все равно нам нужно ему помогать. Мы ему делаем ингаляцию еще с биридуалом, но это назначил врач. Это серьезный препарат, который нужно четко в рекомендуемой дозе использовать вместе с физраствором. И обязательно, если вы делаете ингаляцию с биридуалом, после процедуры нужно дать ребенку попить водички или прополоскать рот, если он может выплюнуть, и умыть его. Потому как эти испарения не должны остаться на личике, и желательно действительно прополаскивать ротик после этого. Я сейчас расскажу, как мыть этот ингалятор после использования. Понятно, что этот блок в воду мы не опускаем, и это тоже вообще. Его можно протереть сухой тряпочкой, он и не грязнится, собственно. Дальше мы откладываем это в сторону. Теперь основные части, которые соприкасаются с лекарством. Мундштук, распылитель, мы его разбираем, складываем его сюда. Я его открою, так чтобы он везде помылся. Вот, видите? Вот, сложилось сюда. Это все можно кипятить практически. Заливаешь кипяченой водой, кипящей. Вот из чайника я заливаю горячую воду. Вот так вот. И в этой горячей воде он может находиться около 5 минут. Стерилизация. Видите? Это все кипяток, горячая вода. Эти части мы не кипятим. Нет. Это можно сполоснуть просто теплой проточной водой. Обязательно после ингаляции ребенку нужно дать попить водички, прополоскать ротик, если он может, или хотя бы попить водички, и умыться. Потому что лекарство тоже оседает, пары лекарства на коже. Это может быть физраствор, а может быть и что-то более серьезное. Здесь может собираться конденсат. Обязательно нужно положить, просушить, чтобы не развивалась бактериальная инфекция внутри этой трубочки. Он не всегда там собирается, но следите за этим. Части ингалятора, которые у нас были в горячей воде, я достану и просто выложу на сухое полотенце и дам им время просохнуть. И после этого все соберу в сумочку. Почему ингалятор лучше, чем сироп? Потому что сироп, попадая в организм, ну логично, ведь должен пройти, всосаться в желудке, в кишечнике, пройти по всему организму, переработаться печенью, почкой, пока он там доберется до тех легких и бронхов. А ингалятор позволяет непосредственно в бронхи сразу же отправить это лекарство и уже начинать лечение, минуя все лишние стадии. Главное пользоваться им с умом. Нам очень нравится Бивел. Он и красивый, и бесшумный практически. Мне очень нравится сам распылитель и то, что можно его регулировать. И масочки удобные. Качественный, классный продукт. Я абсолютно уверена и смело могу вам его рекомендовать. Это выбор нашей семьи.